Добренько. Всем добренько. Да, нормально. Охренеть, вот это срачельник, блядь. Тут рикши эти на велосипедиках. Ебучий случай, блядь. Дома как будто заброшенные нахуй. Какие-то все грязные, сука, серые, бля, ёб твою мать. Это похоже на какую-то, блядь, клаку, тюрьму. Какие-то страшные люди. Повсюду говно, ёбаный ты. Охуеть. Ой, блядь, как тут страшно. Ох, блядь. Какие-то выбитые окна, ебучий ты случай. Вот эти все здания, тут какой-то, блядь, трансформатор, как ебучий паук, блядь, свои лапы расставил, блядь, ебан. Это какой-то мужик идет, блядь, у него полотенце нахуй на ногах, Ой, блядь. Ой, блядь, как страшно, ебучий ты случай. Пиздец тут на... Ой, блядь, это что за нахуй за транспорт с клетками, блядь? Ебануться нахуй. Тут эти какие-то чуваки, блядь, на каких-то великах, блядь, везут мужиков. Этот везет какие-то бутылки 5-литровые. Это вообще что такое, ебаный ты в рот, нахуй. Какие-то люди стоят посреди дороги, нахуй. Ну это просто капец, реально. Вот тут я не знаю, я бы тут... Тут я бы точно даже в жизни бы никогда бы сюда не поехал. Потому что это выглядит настолько ужасно. Вы посмотрите на эти какие-то канавы, грязь, блядь. Более страшных зданий я в жизни нахрен не видел. Это какая-то тюрьма, блядь. Тут какие-то решетки на окнах. Оно все грязное, какое-то страшное, серое. Ёб вашу мать, эти велосипеды какие-то, рикши, блин. Они едут вместе с машинами со скоростью, там, не знаю, километров 7 в час или 10 от силы. Тут какие-то мотороллеры, блядь. Без окон, без дверей. Тут же обычные машины ездят. Я поражаюсь, блядь. Ебану. При том, что я не понимаю, как они едут со скоростью 7 километров в час, блядь, по той же самой дороге, что и едут машины со скоростью там типа 60. Это пиздец. Выглядит все настолько ужасно. Все дома, какой-то рынок тут, блядь, повсюду грязь какая-то разъебанная. Машины с какими-то блядскими бамперами, пределами. Вы когда-нибудь видели машины? Это при том, что это Toyota, и у нее какие-то бампера, как будто, блядь, типа не заводские, но при этом тут сразу две такие с такими бамперами. Как будто их продают. И тут бампера, и тут бампера. Походу, я так и на это и эти бампера какие-то приделаны. Тут что, проблемы с тем, что, смотрите, тут все машины с этой хуйней пришлепкой. Пришлепкой, как будто они постоянно врезаются, что ли, друг в друга. Поэтому они бампера защищают дополнительной хуйней. Смотри, у этой есть, у этой есть, у этой есть. Все машины с этой хуйней спереди. Они как, блядь, там паркуются, блядь, постоянно задевают друг дружку бамперами, что ли, или что это такое, блядь? То есть они не умеют ездить там без аварий. Поэтому разъебывают себе бампера. Пиздец, блядь. Жесть какая. Смотри, почти у всех машин есть эта хуйня. Типа, такой силовой бампер, блядь, чтоб можно было... Вон, смотри, у всех поголовно. Вообще, тут, походу, блядь, эту хуйню все ставят на свою машину. Забавно, блядь. Первый раз такое вижу. А тут, посмотри, какой ужас. Ёб твою мать. Какой-то, блядь, у Бобик тут стоит, ебучий, блядь, привозящий. Баба с телефоном в рекламе, ебаный ты. Ты посмотри на это, пиздец. Ты посмотри на этот пиздец. Тут велики какие-то, колеса, блядь, какая-то халупа, блядь, из говна сделана. Телеги, нахуй.
Это люди, блядь, ямы нахуй. Ой, блядь. Ой, ёб твою ж нахуй налево, мать. Смотри, ты что такое вообще? Автобусы, набитые людьми, блядь, при этом выглядят как редкостное говно, и они все побитые. Ты посмотри, тут автобусы, как будто они, знаешь, постоянно друг об дружку трутся, мнутся, блядь, и что-то там задевают. Они все царапаны, все измятые. Боже ты мой, блядь. Ты посмотри на эти автобусы, они как будто, блядь, друг друга бьют постоянно. Посмотри на него, блядь, он весь мятый, нахуй. Я такое в жизни никогда не видел ни в одном месте. Все автобусы, блядь, мятые, мусор, сука, повсюду, все разъебанное, блядь, дороги переполнены. Я представляю, какой там шум стоит еще, нахуй. Небось, все друг друга сигналят, какие-то провалы, блядь. Ебануться, дома-то какие-то, блядь, смешные, Ох, ебать. И опять бревна, нахуй, опять бревна, бревна, бревна. Это какой-то пиздец. Ой, ебаный ты в рот. Ох, ебать, срать. Здесь дома, они как будто недостроенные, но при этом в них живут. Дома недостроенные, но в них живут, выглядят просто мега страшно. Повсюду какие-то доски навалены. Машины с этими бамперами. Ёлки-палки. Ох, блядь. Ты посмотри на это здание, насколько оно ужасное. Вот эти лестницы какие-то. Причем, смотри, как они сделаны по-колхозному, блядь. Просто какие-то приделанные, палками держатся. На честные условия держащиеся лестницы. При этом, смотри, окна, просто решетки на каждом этаже, блин. Как будто это тюрьма. Куча каких-то проводов хаотичных. Мусор, блядь, повсюду. Грязь, дерьмо, провода. Крыши, блядь, ёлки-палки. Ну, это ж ужас какой-то вообще. Да, блин. Капец тут страшно. Блядь, а чё у них у всех решетки-то эти, блядь, как в тюрьме? Повсюду, слушай, ебаные решетки, повсюду. И повсюду говно и грязь. Как будто они мусор с окна выкидывают, нахуй их. Типа на пух. Посмотри на эти избы, блядь. Какие-то вещи, тряпки навалены. Говно повсюду. Божечки ты мой. Смотри. Посмотри на это просто. Ты только посмотри на это. Ну-ка, если сюда. Ну, блядь, тут получше. Тут получше. Блять, как только я только оттуда вышли, и сразу опять жопа начнется. Какой-то отель огромный, дорогой. А рядом с отелем полный пиздец. Да, блядь, пиздец тут, конечно. Мусора и говна просто мое почтение. Эти, блин, вот эти каталки, блядь, с клетками, это вообще какой-то ад, нахуй. Все такие ужасные и разъебанные они. Вот это что такое? Что это за трущобы, блядь? Кирпичи, блядь, тут пойдешь, тебе на башку кирпич упадет нахрен. Там умрешь, блядь. Тут пиздец. Посмотри на это. Уж какой-то ужас, блин. Все ходят, всем похуй. И все машины с этой херней, чтобы не стукаться. Да, если тут все машины с этой херней на бампере, представляю, какое тут хаотичное движение, потому что. Это, блядь, трущобы какие-то. Это, ёб, блядь, вашу мать. Они что, там живут, что ли, в этом говне? Ой, блядь. Ой, блядь. Это пиздец. Ой, ёб твою ж налево, мать. Ты посмотри на эту хуй. Ёбаный в рот. Какие-то, блядь, дома страшные. Ёбаный в рот. Какие-то машинки швейные нарисованы. Какие-то пни наваленные прям, блядь, кучей. А там какой-то портал в ад, блядь, тьмы, нахуй. Без света, без всего. К чертям, блядь, сатана, блядь, там принимает сам эти бревна. Да заебал он, сука, тварь, ты пидор. К чертям, блядь. Как ты задрался своим ебучим... Манул.